Друзья, хотите услышать, как заслонка дребезжит? Слышится очень легко. Двигатель работает, не звенит, не гремит. А вот когда чуть-чуть даешь газку, так слегка, она прослабевает и начинает в колодце дрючить, блядь. Вот. То есть вот я чуть-чуть вот дал. То есть дальше газа даю, нету. Вот так вот дребезжит заслонка. Вот, чуть-чуть даешь газку, вот прям двигатель как работал, так и работает, просто заслонка слегка приподнимается. Ну, скажем так, она не приподнимается, она ослабляет от упорного болта. Вот так вот. Надо заслоночку ставить другую, чтобы она там не болталась.